все в залу, ничего нового мы не сделали. Ничого... Это, там операторы, которые имеют... Це була Ганна Рибалка, журналіст П'ятого каналу. А можна у журналістів інтерв'ю взяти? От як ви ставитесь до того, що ви не можете до сесійної зали потрапити? От ви як журналіст можете мнение сказати по поводу того, що нельзя попасть в зал сессионных засідань? Культурными словами тяжело это так сказать. Такого нет нигде. Вот эти глупые отмазки, что в зале нет места, журналисты же работают стоя под стенкой. Мы умеем уживаться и 50 и 100 человек, быть незаметными. Вопрос в том, что они боятся, чтобы журналисты общались с депутатами, потому что есть очень много вопросов к депутатам, главам комиссии, по очень резонансным ну, делам. Плюс нельзя отследить, да. кто к кому подходит и что передает, правильно? Ну, это как бы само собой, это нонсенс. А можно у вас интервью ну вот по поводу, как журналисты относятся к тому, что они промогут а пройти. Вы спрашиваете об этом журналистов, спрашивайте об этом депутатов. Нет, вот как вы к этому относитесь, Но как это журналист? Нет, ну вот ваше мнение, то есть это хорошо или плохо? Нет, я считаю, что это нехорошо. Ну потерпеть можно. Можно потерпеть. Я считаю, что это нехорошо в Потому что они там принимают свои решения, они ничего не говорит, не чем занимаются, опять же, переписываются по... Ну, это, это нужно видеть. И да. наша работа это замечать детали, а не смотреть трансляцию в этом зале. Понял, спасибо.